Если вы простыли, температура, кашель, насморк, дышать не можете, пропейте два препарата. Новамин, он борется с бактериями, вирусами, особенно в сезон простуд, снимает воспалительный процесс, это три витамина А и С. Ну и, конечно, ИПАМ 900, защищает дыхательную систему, оказывает отхаркивающее, смягчающее действие, и его применяют при бронхитах, ларингитах, пневмониях, в сухом кашле. Пиши мне по ссылочке, расскажу тебе подробнее.